прошлый раз. Ты хочешь по***лу? Да, я хочу по***лу. Робот. Ну, из этого вышла херня. Давайте пересмотрим это. Что ж, Соник, мы должны объединиться, чтобы спасти мир. Мы сделаем все, что можем, чтобы сразить этого врага. И мы сделаем это, как мы всегда делали. Но нас двоих реально хватит? Я говорю это потому, что... Да, мы можем открыть временной парадокс. Но тем не менее, людям нравится, когда нас много, и им нравится видеть нас в новых играх. Но если мы где-то профейлим, то это будет огромный кружок всякого гов... Да, я нуждался в этом. Я говорю это потому, что мы не справимся с этим врагом в одиночку. Нам будет нужен третий Соник. И это будет... Дримкастовский Соник! Хэй-хэй-хэй! Чувак, я рад видеть тебя! О, да! Это происходит! Ну, я бы не сказал, что это происходит. Давайте пробежим со скоростью Соника! Я не думаю, что это хорошая идея. Давай покажем этому миру настоящую силу командной работы! Что ты... делаешь? А, вернись в реальность! Давайте построим план! Лады! Теперь в тему! Следующее приключение нас ждет, так что нельзя тормозить! Да! Мы герои Соника! Свалите, ебло! Эй, вообще-то я думал, что ты не можешь говорить. А, да, точно. Упс, теперь, ребят, мы должны работать вместе. Без вот этой суперсилы. Мы Sonic Heroes! Командная работа, не. Блинский, не мой день. Я бы не назвал, да нашим днем тоже. Эй, ребят, а почему здесь два Modern Sonic и один Classic Sonic? Мы не одно и то же. Мне без разницы. Поверь мне. Меня это как-то вообще ебёт. Хей! Это моя линия! Ебаный Иисус. Ой, черт! Я чё реально убил твоего брата? Я отвечаю, я не хотел убивать никаких ежей! Не, это круто. И очень много людей, которые хотят вернуть его исключительно из чувства ностальгии. Если они так хотят вернуть дримкастовского Соника, так почему бы не вернуться в прошлое? Как Самурай Джек? Ты... лучший мой друг. Да. Как там расхерачивающий робот? Зови меня просто Хер-робот. Хер-робот? Хочешь быть третьим Соником? Чё, за правду? Всё серьёзно? Я думал, ты правда никогда не спросишь. У меня есть друг. Да, мы герои Соника. Хей, это моя линия. Я так рад забыть бала.